Ну что, проиграл? Тот план, который мы изначально избрали на его В принципе, до пропущенного нами вола срабатывал. У нас было три момента, два вообще стопроцентных. К сожалению, у нас молодые футболисты и распорядиться мячом так, как надо, они не смогли. Потом пропустили необязательный гол. Значит, первый тайм так и закончился 1-0. Большой брак был в простых передачах. Значит, не все футболисты активно участвовали в созидающем плане. Ну а начало второго тайма удаление. Считаю, арбитр ошибся сложной ситуации команда осталась в меньшинстве на выезде, тем более проигрывая. Но при всем при этом хочу нашу команду поблагодарить, то, что ребята молодцы, нашли все нужные качества и из такой сложной игры заработали ничью в конце забили волну. это нам было вознаграждение за наше упорство, за нашу настойчивость. Вот. Ну и Конечно, по игре у меня большие претензии к отдельным игрокам моей команды, потому что юношеский футбол закончился, и они большинство из них вчерашние дублеры. а Когда попали в первую лигу, где все немножко быстрее, где взрослые футболисты играют против них. Конечно, надо быстрее думать и быть более собраны в отдельных эпизодах. Ну, а так что, что игра ничейно. Я бы так. Пан Радарий, а для всех поделиться, с вопрос, вам тоже через бирну, может через все подии на сходе? С А, нет, у нас 4 человека, мы надежно вызывали, да. И сейчас мы 5 числа переносим тоже по этой же печи. сейчас принимаете Мариуполь? Да, да. Там потому что стреляют, чуть-чуть. Нет, ну там в 10 километрах Мариуполь и спокойно. Спасибо.